Всем привет! Сегодня, как я вам обещала, будем открывать подарочки. Да, подарочки. Давайте зайдем в подарки. И первый давайте откроем самый маленький. Я думаю, вот этот можно будет открыть. Да, откроем. Смотрим. Этим я не очень рада. Здесь только 1026 серебра. Ну и сами видите. Давайте тогда оставим один. Теперь давайте откроем... Давайте маленький откроем. И давайте, да. Здесь я тоже ничем рада. Радоваться даже не собираюсь. Теперь давайте вот этот вот. Ну да. Вау, нам попался какой-то стульчик и 2000 серебра. Ледяной дворец. Прикольненько. Теперь давайте самый большой. И тем подарком я, правда, ведущим вообще недовольна. И здесь сиденье какое-то, ледяной дворец. С этим я тоже недовольна. Ну, давайте откроем тогда один вот такой вот. Давайте нажмем нет. Говорят, что попадется лучше, но я не знаю. Давайте да. И... Вау, нам попадается веночек, 5 жемчужных финюшек, 4 кисточки и рыбка. Да, этим я тоже недовольна, ну ладно. Давайте откроем VIP-подарок. Нет, не хочу так делать. Давайте еще раз. Вау, нам попалась кровать. Вау, я так удивлена. Я так хотела эту купить кровать. Давайте еще раз. Хоть бы это было золото, потому что, как видите, у меня только сколько? 5 золота. Я бомжарок. И у меня нет толком золота. Так что хоть бы здесь золото, хоть бы золото, хоть бы золото. Я умоляю. Нет, как видите, в таких подарках не попадается. Ну, ладно. Давайте откроем тогда этот. Хотя не, давайте я его не буду, лучше потом обменяю. И в итоге у меня получилось 3000 энки, 18 и 5. Кровать у меня как сердце, вы сами видели. И смотрите, что дали мне в инвентаре. Ой, извиняюсь. Так, давайте нажмем на крестик. Ну, так. Да, кстати, я все тут стол. Ой, сиденье. Так, ладно. Инвентарь. Подарками я недовольна, кроме того, что у меня теперь есть кресло. Теперь у меня, так, подарки, так, ресурсы. Из ресурсов у меня теперь есть 30 кисточек и 3 фишки. Что у нас из предметов? Так, мебель. Интерьер или, извиняюсь. Интерьер, наверное. Нет. Декор. Нет, тоже не то. Вот спальня, да. Спальня. Вот такое сердце. Вот это классно. Ловы. Ну ладно, всем пока. Подписывайтесь на канал. Если тебе понравится, то ставь лайк. Всем пока.